Щоб закрити цю тему, Зеленський в Стамбулі отработає, вам сказати, ігру до ну Ви поняли? Я поняла. Справа ти не прийшов, я перемовник, я герой, я миротворець, а ти хто? Ти убийця, ти терорист. Зеленський не видел? Ну во всяком случае, видите, во всяком случае он, ну да, смотрите, все карты говорят, да, это то есть, ну наоборот это как бы поддержка и ну ну то есть, демонстрация, что мы готовы, а он не хочет. Да, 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 тут да, да. Потому что ты да. только что мы не хотим заканчивать войну, а он же хочет. То есть можно що что Украина перебрала инициативу в свои руки уже? после этих переговоров. Все равно состоятся, не состо... как, бы они ни прошли в Стамбуле. Украина переберет инициативу в свои руки. Да. Тут еще есть какой-то, видите, карта Зеленского, старший аркан колесо фортуны и карта хитрого хода. Yeah. То есть я же говорила уже как-то в своих раскладах, что расклада, что у Украины очень хорошие учителя были, которые больно били по Украине, да. Yeah. Ну, и вот, но ну, имея такого противника, как Кремль, который, как знаете, он же как извивается, да, путем подлых хитрых действий да. Ну а мы тоже вот что касается здесь политики тоже да как шахматная партия Научи. разыгрываем определенную ситуацию Ну, непогано непогано А давайте запишем комментарии, вот это же выходит что сам перемог так, смотрите Дима Во всяком случае здесь то что хотела Россия Почему она же вот эта переговорная группа? Там, по-моему, возглавляет эту группу тот, который возглавлял ее тоже тогда а, в Тамбулі, да? Тогда. Да. То есть видите, они как-то дежавю, они хотели обыграть ситуацию, как было тогда, чтобы на этом настоять, да? Нет, такого не будет. Сказать, понимаете? что мы же пропонували вам мир сразу? Да, да, а то есть да, не да. хотели, ах, вы такие. Но ну, я не знаю, Понятно, За підсумками, давайте спитаємо картку, оце ж отак от починається оця волокіта з перемовним процесом? Один, ну, тобто, виходить, що якщо зараз не є, то по-любому треба ще раз зустрічатися, тобто, один це, от, починається цей процес перемовин? Ну, так, да, видите, вот. Росія, королева жезлов. Да. Она уме умышленно затягивает время, потому что рыцарь Пентакли это длительная карта, да, вот это тянуть, медленно к этому идти. Потому что здесь у нее свои цели, свои... Эти. Что она хочет? Чего она тянет время? Да, чего она тянет? Понятно, что она хочет... Э -э -э ну, где-то она хочет продвинуться. Потом она рассчитывает на то, что мы смотрели вот э, э, в определенных городах вот таких как Одесса, там Николаев, Запорожье, Днепр, Харьков, все могучие стойкие суммы раскачать ситуацию внутри, да, чтобы таким образом их запустили военным путем у них это ну не то выглядит. есть вот таким образом они хотят. И тут идет, опять же, тут какой то у них, они тщательно что-то, предельно тщательно, опять же, по этой карте что-то скрывают. Похоже, да, у них идет транзит власти. Знаете, что я хочу спросить вас? Очень интересно, что Трамп уже лякал, сказал, ты не приедешь, Путин, то я тебе, я Украине дам сколько, сколько она не ожидала. Мы понимаем, что у Трампа может начаться деменция, и он забудет, что сказал, и потом ему будут але чи, як вчинить сша відношення, що буде робити сша відношення до України через те що путін не приїхав на перемовини? Ні, давайте спросимо. спросим Давай. сша трамп дасть Україні. то что так, так, так он говорил що якщо путін не приїде, то україна получит ну с смотрите понятно что що... не все в таком прямо но да. мы будем мы получаем мы уже что-то получаем да мы по-любому по, по Ну конечно не так как это звучит с уст да. трампа но да а через причины это прямые прямые от ракет в Москве нет давайте так будет э, руинование Москвы Ну да, чи буде, Україна быть так. Не, будь какое руйнування. Сейчас посмотрю. Руйнование в Москве будет. Какое-то там. Разрушение у них Європинської... будет, Бо, ось, Оля, паш, давно не чутно, мне, чтобы наші дроны громили и объективно Чи не пора. Пора, Оля, пора. Перемовини ж, не могли. Переговоры, потому что нам. Да. Вот вам, потому что, видите, переговорный процесс. Вот вам Трамп, да, поэтому мы уходим от того, чтобы их обстреливать. Так, руинование по Москве. Ну, смотрите, там идут, тут башня падает. Угу. Башня падает. Другой. Тут тут очень хитро сделано. Тут такая карта, видите, которая каким образом это будет и кто сделает эти башни. Тут не одна башня. Либо же это какой-то теракт у них, либо же это природные катаклизмы, либо же еще какие-то действия негативного характера. А, ось люди пишуть, що Росія може зірвати перемовини зараз з тим, що почне обстрілювати Україну ракетами, Суми всі. Чи буде зараз прям великий що масований обстріл України? Ну, наш кожен день обстріл обстріля. Well, okay. Знаєте, як балістика у всі міста по 5 штук, ну таке. да, обстріл України буде в очі Что в телеграм-каналах пишут, что будет зараз биться по сумах, очень серьезно, бережно. Массированный обстрел. А, а розпочалася ли да. за наша. делегации Массированный. Ну я не могу по этим ну по этим картам видите сказать, что это массированный. Ну Нет. да, это ну ракеты, да, по этим картам летят ракеты. Это надо бояться ракеты в дневное время, когда может лететь там, где большое скопление людей. Ну конечно. Видите, он сейчас как-то, он сейчас ограни, смотрите четко, он ограничивает свою силу сейчас. Ну то есть не так. У него желание, да, прямо желание. У него аж, ну, чтобы так мощно. Но он сейчас не может. Видимо, все, что показали карты из-за переговорного процесса, очень сильно агрессивно настроен. Поэтому все равно опасность она идет. А, это а зирвый процесс перемоги заразу? представляете, иначе сидять а тут им информация, что стилю такие места, такие, такие руинации. Достаточно сегодняшней ночи. Сумыш опять, да, вечером. Ну, это же кошмар какой-то. Ровно. Запад Украины пошел. Ну, ми бачили, да, але просто, що я, Це ж ж розумієте, це ж все перед перемовинами, щоб показати, що ми, ми вас мали на увазі для, для нас. Ну так, да, то що у них желання продовжувати обстріли і наступальні дії вести. Дима, що ми конкретно спрашиваем? Ми питаємо, чи будуть зараз зірвані перемовини. просто ракета Є така опасність, що вони сорвуть переговори. є. Кремль сор... сорвуть переговори за счет обстрілу України. Кремль сорвет. Я буду за счет Здесь как-то, понимаете, то, что дроны, оно все равно, это понятно, ракеты. Здесь каким-то другим образом, более подлым. Ну, может быть, за счет сиракта какого-то где-то там. Землетрус. Землетрус. землетрус, 5 баллов Рихтера. как зараз сейчас на Прям сейчас, прям сейчас. А давайте спросим, землетрясение в Германии вот сейчас. Это природное явление? Землетрясение в Германии. Это природное явление. В Туреччине, в Туреччине, поняла я. А, в Туреччине, а вы сказали... А, Германию. прям в Стамбуле, прям в Стамбуле. Поняла. А мне послышалось... А вы же, по-моему, сказали Германию, не? Не оговорились? Нет. Или... В Анкаре, в Анкаре и... Или это я уже дослышала. Я а же еще думаю, Германия, думаю, блин. Что-то там робится, да? да? там тоже а. может быть. Э так, землетрясение, перепрошу тогда. Вот, землетрясение, где там... Воно зараз прямо в Туреччине, и в Анкари чутно, и то это и чутно. Землет... О, ну это причина. Естественно, очередная не лететь, естественно. Куда ж там фигуре Путина переться, если там землетрясение? Ну, землетрясение а в, Хаб... в Турции. Подождите, землетрясение в Турции это. Ну тут уже бесполезно. Я думала про то, землетрясение в Турции это природного характера. Видите, страх у императора, да? Страх, страх, страх. Ну, походу, ну, смотрите, как оно-то да, оно природное, как бы, да, здесь старший аркан императрица, природа. Но поскольку ведутся военные действия, но ну все равно, что вот на Украине, ну что ж тут, да, все равно ж земля содрогается, да, там да. и Ближний Восток, это, это какое-то, ну, вот все, что связано с войной, оно вот усиливает это. Сама земля знает, как вывернуться, да? Да, мстит, природа мстит Конечно. за войну. Ребесенки, ставте лайк, донайте на Збройні Сили, обов'язково підпишіться на мій канал, от прямо зараз, і підпишіться на канал пані Ленін. І донатьте і коментуйте, коментуйте, коментуйте. Пані Лена, є, є розмова, що Путін планує окупувати сток, о, о, околиці Києва. Це так, пиш, хто такое сказати? Пише Сіенен, чиновника США. Е, я ну, я їхав і читаю це. Думаю, де ви це пишете? В десь де зашла де да ми. А потом подумал, что да, а что бы не? Підвести войска до до, до, до да? Створить там ажиотаж. Все, страх, ненависть, все. Хорошо, планируют. Ну нет, так планирует он все равно планирует. Он планирует все равно идти да, до. Беда, беда, будет наступ на Киевщину, на черкай, на Черни. Наступление на Черниговщину будет. Ну не сейчас летом. Сейчас да, я не близко, видела. Летку, Летом наступление на Черниговщину, на Черниговскую область. Российский войск. будет Ну, они работают в этом плане, это правда. Смотрите, работают. Опять же, работают, опираясь на предательство, на то, чтобы вот легче им, им было проходить, то есть уже используя прошлый опыт, как бы работают. Карта хитрости. Угу. Ну, ну, давайте так, они как бы, да, желание есть, это правда. То желание, может, желание, А рух будет? Вот прям рух в том напрямке, знаете? Движение, именно движение в Черниговской области. Будет. будет российский ход, будет. Именно движение, а не работа. Движение будет, работу показывает. Опять работу, mm -hmm. опять планы. Угу. Ну, во-первых, тут действия украинских вооруженных я не вижу движения ну, значит, на сегодняшний момент я не вижу, я вижу действия украинских вооруженных сил. Единственное, что Черниговская область это, ну как бы ДРГ, вот это вот, там вот это вот. Да, да, да. А ну, ось пишут, что в Норвегии в новинах доказать, что Россия подтягивает технику до кордоне в Норвегию. Мы все знаем. Яна спрашивает. Это провокация. Давайте так. Какая вот этого, что нас наступ на Норвегию? Понимаете, что я делала расклад на вот это наступление, которое они не сейчас, а летнее, вот это, о котором они планируют. Да. Тут больше похоже на то, что все-таки, да, они планируют там где-то продвинуться, как и сейчас, это понятно. Но какое то событийный ряд таких событий складывается, что они могут пойти на какую-то другую страну на другую страну. Да. Я не исключаю, что это может быть страна НАТО, заведомо получив хорошо по морде, да. но при этом кричать, что они, ну, они же воюют с НАТО, да, они же победители, победители. Вот такой какой-то у них. У них план перейти границу какого-то государства. Ну, но им все одно треба шукать выход. Им все одно треба выходить. Хорошо, И... Норвежь, что мы спросим? Чи будет нас к Норвегии? Да, чи будет нас туда Норвегию? Чи, чи российские войска кордон Норвегии? Российские войска перейдут к границу Норвегии. Ну, Россия, Норвегия, российские войска перейдут к границу Норвегии. Что-то собирают там, да? Собирают, там тоже работают. Видите, они во всех направлениях работают. Ну, чтобы перешли, тяжело. Им тут карта красивая. А вот какую-то, я не вижу, чтобы они там перешли, но какую-то диверсию, либо вода, либо еще где-то. Угу. Мощную они могут устроить. Я думаю, Парень, що тобто, має по-любому вони будуть, вони будуть зондувати, де НАТО, ну, бачите, слабе. Дивіться, дивіться. Щоб перейшли на Рві... на... Рві, на... тут інші карти, це де то вони в інших місцях, на інші направлення у них. Угу. Окей, любасенки, ставим лайк, донати у нас збройні То що, а, а цього літа можливий наступ на Польщу? Цим літом 2025 року. Наступлення на Польщу. Ну, тут, смотрите, тут ограниченные возможности у них, чтобы наступать. Опять те же вот смотрите. Но зато подлые какие-то действия, ну мы же знаем, работают они в Польше. Но то, что там они страйки, да, вот эти около границ, это же руки Кремля здесь. Кроме того, здесь есть опасность тоже каких-то взрывов, какой-то диверсии, то есть в этом плане. Вот по этим картам, видите, у них ограниченные возможности. Вот прямо, видите, рыцарь мечей, чтобы, ну, как мы спросили, идти на Польшу этим летом. Что-то они более, где-то они послабее, что-то Это может же быть кто угодно. Ну да, при Балтии. Ну, тоже поднимемся Балтию и давайте уже закинем эту тему. Кто там, Эстония? Давайте, давайте Эстонию. Ну, я думаю, тебе с из Беларуси. Не, с Беларуси по-любому. У меня был расклад. С Беларуси они по-любому, либо у них так и есть. Но я это... Уже, по, знаете, подвесив войну в Украине, пойти на Польшу и страны Балтии, да, и дальше двигаться. Это правда. Да. Хорошо. Ну, давайте летом 2025 года странам Балтии пойдут они на россияне. Переткнут границу стран Балтии. Вот так, да? Переткнут границу стран Балтии. Лето 2025 года. Переткнут. Вот здесь планы есть, mm -hmm. планы есть показать, видите, показать зубы. Да. Yeah. Но, опять же, у них нет нету таких возможностей, чтобы, знаете, идти вот, ну, yeah. двигаться. Yeah. Что-то, да, ну, показать зубы они могут и получить по зубам они могут. Да боже, кто-то подавший объем кремнас. Я не знаю, да, что... Чи... Они как бы, у них в планах країни Балтії стоят, но вони стоять, видимо, позже туди, Позже. Угу. Хорошо. Погнали, любезненькі, ставьте лайк, донатьте на Збройні Сили. Ніякого наступу на Київ ми не бачимо, але давайте просто питаємо карту. Так, ми ж не спросили, які наступні. Настали... Що там? Ми про Чернігівську область. Що там? Що там окупація? Ти хочеш окупація околиць Києва. 20. Ну да, ось пишут, что Путя выпробовывать и надо Да нет, ну смотрите, ну. Я теж так думаю. Категорично, я... здесь даже знаете, категорично нет. Это смотрите, это заведомо. Обратите внимание, ну четко, заведомо обман и манипуляция, заведомо Саша Аркан маг и Луна, заведомо нагнать страха, заведомо не будет такого вообще не будет. Невозможно О, это. Вот, То есть вот, это заведомо запугивают. запугивают. Э, дуже цікавий комментарий Марина пишет.